Всем привет, друзья! С вами Ильюхан, и сегодня в этом видеоролике я покажу вам смешные и хорошие звуки для монтажа. Ну что ж, усаживайтесь поудобнее, а мы начинаем. Сейчас я вам покажу пару примеров этих звуков. Boom! Headshot! Это было только пару примеров, но все же я оставлю вам пак этих звуков в описании под этим роликом. Ну а на этом все. С вами был Ильюхан. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите свое мнение в комментариях. Всем пока, друзья!